Всем привет! С вами канал My Crazy Hands. Сегодня решил выйти на природу, немного отдохнуть от городской суеты. Подобрал местечко. Здесь можно сделать ограждение, потому что сегодня ветрено. И чтобы ветер не мешал разжечь костер. Всю ночь лил дождь. Вот. Сейчас немного здесь приберу и посмотрим, что получится сделать. Итак, что я делаю? То есть сзади меня находится, вот смотрите, сосновый бор. Здесь куча поваленных еловых веток. И для костра они непригодны, потому что все сырые. И самые длинные я просто беру и использую для этого заграждения. То есть его можно использовать так и сверху издать обычной сухой хвоей, да? Или же просто под наклон. Но в нашем случае лучше использовать так, потому что все же мы строим не шалаш, да? Итак, эта сторона закрыта. Я также использовал хвою с земли прямо, потому что она также удерживает. Видите, что не задувал. Вот. И заодно очистил землю от сырой хвои. Плюс, когда разжигаешь костер после дождя, всегда стоит убрать первый слой земли, дерн, потому что если копнуть чуть-чуть, то внутри будет сухая земля. Так что сейчас постараемся разжечь костер.
Итак, у нас все готово для этого, чтобы разжечь костер. Конечно, можно было это все сделать быстрее, но многие не знают. Часто задают вопрос, как, когда дождь шел, как разжечь костер. Во-первых, я всегда с собой беру такой маленький пакетик. Там у меня всегда есть пакля, которая просто расщепленная, она офигенно горит. От искры начинает тлеть, и вы можете поджечь вашу стружку, вашу сухую листву. Вот это первое. Второе, всегда у меня есть не то чтобы стружка, а вот то же самое, что я делал ножиком. Можно сказать, стружка, да, она сухая. Она у меня лежит в пакете, потому что если намокнет все, это должно у вас оставаться сухим, потому что чтобы была возможность разжечь костер. Вот, ну что ж, давайте начнем. Я взял кору, обычную кору от сосны, нашел ее, кладу в середину, кладу также немного своих опилок. Это все очень просто, ребята, ничего сложного. Далее мы просто ее немного вот так делаем. Пока горит костер, можно сделать чай с шиповником. Я его собрал, пока шел сюда по дороге. Он сейчас очень спелый, давишь его и кидаешь, чтобы витамин С вышел.
Уважаемые зрители YouTube, на сегодня у меня все. День близится к концу. Надеюсь, мое видео вам понравилось. Не забываем ставить пальчик вверх, подписываться на видео, а также смотреть следующие видео. Жарко мясо в лесу на камне, разные приключения на рыбалке. До новых встреч, пока!